бесценно ругательными словами. Да в этом не было надобности, у тебя было столько других средств, потому что разговоры дома, и особенно в магазине, руки почти оглушенные. Сказал, что благодаря твоей милости ему сохранена жизнь, и он считал, что были пререкания и последствия непослушания. Тебе не нравилось, и ты грозил мне неудачей, благословением. Твоим имя было столь велико, что неудача, и даже впоследствии, была неизбежна. Я теряла уверенность в собственных действиях, но вызывали колебания, сомнения. Привет, мам! Чем старше я становился, тем больше накапливалось материала, который ты мог приводить мне как доказательство моей. В известном смысле действительно оказался прав. И опять-таки я остерегаюсь утверждать, что милая? Что-то душно, да? Вы можете окно открыть? Очень душно. Откройте. Я помашу. Да. Спасибо, кстати, полегче как стало. Полегче. Нет. Нет? Да. О, я Спасибо, спасибо. Что так? Да я не знаю вообще, что происходит дома. Блин, мама дурела, блин, со своими этими книжками психологическими. А папа, я поняла, так тут и есть, он там смс-ка, и, в общем, он не убежал. Я в шоке, я не могу с этим жить. В общем... Слушай, как я тебя понимаю? Ну постой, что это? Можно посмотреть? Какие интересные у тебя резцы. Ты знаешь, дело в том, что я работаю ортодонтом. И такую форму резцов я видел только один раз. Точнее, два. Да, посмотри, у меня такая же. Она была вот у меня и у моей матери. Да Как ладно. твоя фамилия? Моя фамилия. Голопуповы. А маму твою зовут Мария? Настасья. Все верно. Мне кажется, я узнаю в тебе мою дочь. Да ладно. Значит, этот не мой отец. Ты бы не изменял никогда маме. Я так давно искал тебя. Пошли, я должна... Ты должен прийти к нам. Пойдем. Что с тобой? Ну, кто ж тебя так? Ну, когда ж ты уже очнешься-то? Мотор. Очнись же, очнись, ну вставай же, ну вставай же, ну вставай. Ну, не знаю, что делать, ну как такое возможно? Ну вставай же, ну. Мама! Мама! Кажется, это мой папа. Папа? Мама? Дочка? Да. Ой. Мама, ты представляешь, наш папа, это не наш папа. Это какой-то неправильный чужой папа. Вот смотри, мы в поезде, мы ехали, он говорит, зубы у него, как Да, у меня. одинаково. Резцы, понимаешь, резцы, как у него у бабушки, у меня, и понимаешь, это вот вообще. Что-то я припоминаю, да. Это И он почти угадал твое имя. Он мадам. Я помню. Я все помню. Да. Кстати, вот что вы хотели? Я люблю вас. Выходите за меня замуж. Мотор. Ты со мной, подруга синеструнная, вся душа полна тобой, и ночь такая юная. В это время может это что-нибудь...
Ой, неужели мне могло такое присниться? Вы так любили свою бабушку. Но это всего лишь бруксизм. Ваше время истекло. До следующей сессии. С вас $100.